Біля центру дитячої та юнацької творчості незабаром з'явиться оновлений газон. Про це повідомив директор навчально-виховного закладу Олег Забєлін, надавши всі необхідні документи, включно з планом реконструкції та рішенням міськради. Вже до зими роботи на тротуарі буде завершено, а навесні підготовлене місце засіють травою. Надалі планується реконструювати всю площу, на що з міського бюджету витратять близько 700 тисяч гривень. А для того, чтобы не ждать до лета, пока есть хорошая погода, для этого сессия рады нам выделила деньги, чтобы мы заключили договор и там сделали красивый, будет, будет красивая клуба с забором. Почему еще, почему забор должен быть до конца? Потому что, согласно ДБН, вокруг любого учебного заведения должен быть небольшой забор. Для чего это делается? Для того, чтобы ребенок которые выходят с занятий, знаете, как дети побежали и побежали через дорогу. А для того, чтобы этого не было, они должны, этот забор как бы ограждает, что ребенок должен подойти к переходу. Когда-то, помните, лет 15 назад по Смелянской был забор, но, к сожалению, его кто-то снес, забрал, и его нету. Для этого мы начали с улицы Гоголя. Там будет очень красивый газон вместе э, с красивым забором. Э, центр творчества заключил договор, э, который исполнила фирма по благоустройству этой территории. Угу. Никакой там шаурмы, э, киосков не будет. Там будет красивый газон, который начинается, вы видели, с улицы Гоголя, и он будет вот так же продолжаться до э, конца улицы Смелянской. Э, также утвержден макет и форма э, забора, который будет. Вот он. <свеч> <свеч> То есть для того, чтобы сделать эти ремонтные работы, в принципе, мы сделали все. Ми підготували проектну документацію, ми її утвердили і під цю проектну документацію нам виділили бюджетні гроші. Таким чином, наші кореспонденти переконалися, що ніхто не збирається захоплювати тротуарну територію під встановлення нових кіосків, як про те писав громадський активіст Євгеній Єзик.